Глава 1406. Тяжелая культивация. Во вспышке белого света под отверстием появился нефритовый пузырек, и серебряная жидкость мгновенно закапала внутрь тонкой серебряной линией. Затем произошла странная сцена. Когда серебряная жидкость потекла во флакон, тело лягушки начало сжиматься и высыхать. Как только из туши вытекло немного серебряной жидкости, она высохла за считанные секунды, и тело уменьшилось почти вдвое. Затем Хань Ли открыл рот и выпустил серебряный огненный шар, поразивший тушу, после чего тело мгновенно превратилось в кучку пепла. Однако после того, как серебряное пламя рассеялось, в воздухе появилось гораздо больше капель серебряной жидкости размером с рисовое зернышко. Хань Ли использовал силы духа, поглотившего небесное пламя, чтобы вытеснить всю оставшуюся кровь, скрывавшуюся в теле лягушки. По взмаху рукава вырвалась волна лазурного света, объединив все серебряные капли вместе в серебряный шар размером с кулак, убрав его в нефритовый сосуд. Поскольку Хань Ли не мог воспроизвести больше духовной крови этих истинных жаб, поэтому он, естественно, не хотел тратить впустую ни единой капли. Таким образом, Хань Ли повторил этот процесс со всеми другими тушами перед ним, наполнив несколько нефритовых флаконов этой легендарной кровью истинной жабы. Только тогда он вздохнул с облегчением, по-видимому, вполне довольный своей работой. Несмотря на то, что он добыл кровь истинной жабы, он не спешил изготавливать духовную жидкость. Вместо этого он должен был поднять свой уровень культивации до пика средней стадии божественной трансформации и преодолеть это узкое место. Если подумать, то его решение пойти по пути одновременной культивации действительно казалось правильным. Благодаря его мощному телу и количеству таблеток, он должен быть в состоянии легко достичь этого уровня культивации всего за столетие или даже несколько десятилетий, тогда как другим культиваторам потребовалось бы несколько столетий, чтобы сделать то же самое. Единственная проблема заключалась в том, что преодоление узкого места, скорее всего, потребовало бы больше времени. Таким образом, выпустив несколько гигантских марионеточных обезьян, Хань Ли также выпустил свою вторую зарождающуюся душу и возложил на нее ответственность и заботу обо всем в пещере. После этого он закрыл двери своей секретной комнаты и всем сердцем сосредоточился на своей культивации. Благодаря обильному запасу таблеток и чешуйчатых драконьих фруктов, а также усилению эффекта закаливания костей, магическая сила Хань Ли с каждым днем становилась все более плотной, и его тело также становилось все сильнее. За это время, помимо культивации первозданного истинного дьявольского искусства, он также усовершенствовал свои руки, объединив их с горой божественного света и несокрушимыми чевкающими демоном. После этого он начал соединять свои 72 лазурных облачных бамбуковых мечей один за другим в различные важные части своей костной структуры в соответствии с инструкциями, предоставленными мантрой усовершенствования сотен меридианов. Если бы он смог преуспеть в этом процессе, его защитное мастерство повысилось бы до невероятного уровня, особенно при использовании первозданного истинного дьявольского искусства. Даже если бы ему пришлось столкнуться с прямой атакой культиватора пространственного закаливания, он смог бы выдержать ее одним своим телом и остаться совершенно невредимым. Конечно, усовершенствование его двух рук немного отличалось, а усовершенствование более важных частей его костной структуры, естественно, было еще более сложным, так что это требовало очень много времени. Таким образом, двери секретной комнаты Хань Ли оставались плотно закрытыми в течение длительного периода времени. С интервалом в несколько лет вторая зарождающаяся душа трансформировалась в проекцию и проникала через стену, снабжая Хань Ли духовными таблетками и духовными фруктами. Месяцы и годы пролетали один за другим, и в мгновение ока пролетело 60 лет. Однажды над небольшой горой, менее чем в 10 километрах от пещерной резиденции Хань Ли, появилось два шара демонической ци, черный и желтый. Два демонических существа внутри шаров демонической ци, казалось, что-то обсуждали между собой. Внутри черной ци была пара мигающих серебряных глаз, в то время как в желтой ци можно было увидеть только один мерцающий малиновый глаз. Два демонических существа, казалось, видели сквозь иллюзорную формацию, которую Хань Ли создал за воротами своей пещерной резиденции, и внимательно оценивали ситуацию издалека. Два демона, похоже, очень настороженно относились к пещере Хань Ли и не стали действовать сразу. Вместо этого они улетели, немного поговорив. 3 дня спустя несколько шаров демонической ци снова поднялись в воздух возле пещеры Хань Ли. Эти демоны больше не прятались, вместо этого выпускали порывы демонических ветров. На земле внизу также появилось тысячи свирепых зверей и странных насекомых, и казалось, что они планировали начать прямую атаку на пещерную резиденцию Хань Ли. Демоны, парящие в небе, тоже были разных форм. Одним из них был гигантским трехголовым питоном с 2 маленькими головами и одной большой, имевший довольно зловещий вид. Второй был массивным кабаном размером 60 футов с парой огромных мерцающих серебряных клыков, которые выглядели так, словно были сделаны из чистого серебра. Последние 2 демонических зверя были довольно похожи на 2 демонических лидеров, которых Хань Ли видел во время битвы между 2 стаями зверей много лет назад. Один из них был мерцающей золотой обезьяной ростом в несколько десятков футов с гигантским черным трезубцем в руке,
Другим — зверь меньшего размера с головой коровы и телом льва, но его зеленое тело было также несколько футов в длину, словно оно было вырезано из зеленого нефрита. Если бы Хань Ли был здесь, он бы сразу смог определить, что все эти демоны были демоническими зверями 6 и 7 ранга, которых он однажды обнаружил в близлежащих горных хребтах. Среди этих демонических зверей самым могущественным был зверь с головой коровы и телом льва. Он уже был на пике 7 ранга и в одном шаге от превращения в демонического зверя стадии метаморфозы. Эти демонические звери по какой-то причине объединились, чтобы атаковать его пещерную резиденцию. Хань Ли в настоящее время находился в уединении и не обращал внимания на то, что происходило во внешнем мире, но ограничения, установленные таким культиватором божественной трансформации, как он, демонические звери такого ранга, определенно не могли обойти. Стаи зверей и стаи насекомых продвигались вперед, следуя инструкциям демонических зверей в небе наверху, устремляясь к самому внешнему слою иллюзорной формации, тем самым мгновенно активировав защитные заклинания, подготовленные Хань Ли. Внезапно вспыхнул лазурный свет, после чего завывающий ветер пронесся по воздуху, подняв сильные песчаные бури. Сотни массивных камней засвистели вместе с ветром, мгновенно сокрушая орды свирепых зверей и превратив их в груды мясного фарша посреди серии сокрушительных ударов. Стаи зверей мгновенно погрузились в полный хаос и беспорядок, а некоторые из них даже пытались сбежать с места происшествия. Однако демон с головой коровы внезапно при виде этого открыл пасть и издал протяжный угрожающий крик. Все звери внизу были слишком напуганы, чтобы отступать дальше. Остальные 3 демона также продемонстрировали запугивание, поэтому животным ничего не оставалось, кроме как развернуться и снова броситься навстречу приближающемуся лазурному свету. После очередного порыва сильного ветра в них перестали лететь гигантские камни. Вместо этого в воздухе плотным строем просвистели бесчисленные лазурные клинки, не давая им возможности убежать или уклониться. Тысячи демонических зверей были разрублены на куски под аккомпанемент воплей тоски и ужаса. Когда порывы ветра снова утихли, осталось всего несколько сотен животных. Несмотря на то, что они еще не достигли разума, все они застыли, не в силах сдерживать свои инстинкты самосохранения, и побежали прочь от пещерной резиденции Хань Ли. Демонические звери вверху сразу же переглянулись между собой. Внезапно монстр с головой коровы открыл пасть и заговорил женским голосом, очень приятным для ушей. Однако он говорил на языке, который не был известен расе людей или демонов. Остальные 3 демонических зверя тоже начали разговаривать друг с другом на этом же языке. Через некоторое время они, похоже, завершили обсуждение и решили не обращать внимания на убегающих зверей внизу. Вместо этого каждый из них поднял порыв демонического ветра и пустил его вниз. По пути они объединились, образуя порыв черного ураганного ветра, который с разрушительной силой направился прямо к пещере Хань Ли. Эти демонические звери пытались прорваться через формацию Хань Ли с помощью грубой силы. Если бы эти демонические звери были выше 8 ранга, то, возможно, их действия могли принести плоды. Однако они были просто кучкой существ 6 ранга, как они могли обойти ограничения, установленные культиватором божественной трансформации, таким как Хань Ли, перед его пещерной резиденцией сразу же появился пятицветный свет и устремился прочь. Как только черный порыв ветра соприкоснулся с этим пятицветным светом, первый мгновенно превратился в ничто. 4 демонических зверя поспешно отступили, а затем снова собрались в воздухе, глядя вниз с шоком и ужасом в глазах. Несмотря на то, что они не столкнулись напрямую с этим пятицветным светом, внушающий страх ауры было достаточно, чтобы они полностью окаменели. Проведя еще одно короткое обсуждение, они также скрылись с места происшествия вместе с порывами демонических ветров. С этого момента не только демонические звери не приближались к пещерной резиденции Хань Ли, но и ни одно живое существо даже не появилось в радиусе 50 километров от его пещерной резиденции, ворота пещерной резиденции Хань Ли все это время оставались закрытыми. Мгновение ИК пролетело более 30 лет. Внезапно из секретной комнаты раздался громкий рев дракона, после чего двери в комнату с грохотом взорвались. В секретной комнате парил шар пронзительного золотого света, а внутри этого шара сидел Хань Ли, скрестив ноги. Позади него появилась золотая проекция с 3 головами и 6 руками. Эта проекция также находилась в золотом свете, и ее черты лица все еще были расплывчатыми и нечеткими, но она явно выглядела намного более материальной, чем раньше. Она также сидела, скрестив ноги, как Хань Ли, и все ее 6 рук создавали разные типы ручной печати. Внезапно Хань Ли и золотая проекция задрожали в унисон, после чего золотая рябь распространилась по окружающей местности. Она устремилась к ближайшим стенам секретной комнаты, на которых сразу же вспыхнул пятицветный свет, и секретная комната с грохотом задрожала. В золотом свете на лицо Хань Ли мелькнула боль, и на его лбу выступили крупные капли пота. Массивный шар золотого света начал бесконтрольно дрожать, и золотая проекция внутри него также стала довольно размытой. Внезапно раздался треск, и в центре золотого света появилась длинная и тонкая линия, словно это было треснувшее зеркало. В результате этого золотая проекция мгновенно рассыпалась и исчезла.
Хань Ли выдохнул, и агония на его лице сразу же исчезла, а в секретной комнате воцарилась тишина. Через некоторое время Хань Ли, наконец, снова открыл глаза, и на его лице появилась кривая улыбка. Глава 1407. Раса Тянь-Пен и поклонение. Это уже третий раз, когда мне не удается преодолеть свое узкое место. Похоже, что одна только культивация не принесет мне никакой пользы. Мне придется найти другой способ, пробормотал Хань Ли про себя, а затем резко перевернул рукой, достав предмет с выгравированным на нем черным пылающим фениксом. Это был не что иное, как маленький серебряный пузырек с 3 таблетками черного пламени. Несмотря на то, что таблетки черного пламени были известны как лучшие духовные лекарства, способствовавшие прорыву для культиваторов поздней стадии божественной трансформации, на самом деле они также подходили и для культиваторов средней стадии. Просто из-за силы пилюли, если ее съедал культиватор с недостаточной базой для культивации или хрупким телом, он мог сгореть заживо пламенем черного феникса. Хань Ли обладал поглотившим небесное пламя духом и шел по пути одновременной культивации, поэтому, естественно, у него не было таких сомнений. Таким образом, он мог принять одну из этих таблеток, чтобы помочь себе преодолеть нынешнее узкое место. Однако при этом у него будет на одну таблетку черного пламени меньше, когда он попытается прорваться на стадию пространственного закаливания, и это резко снизит его шансы на успешный прорыв. В конце концов, таблетки черного пламени были чрезвычайно редкими, и преодоление этого узкого места на средней стадии божественной трансформации было для него лишь вопросом времени. Бесчисленное количество культиваторов застряли на поздней стадии божественной трансформации на всю свою жизнь, а культиваторов стадии пространственного закаливания было гораздо меньше, что показывало, насколько трудно было преодолеть это узкое место. Таким образом, было лучше иметь как можно больше таблеток, чтобы помочь ему в этом прорыве. После долгих размышлений над этой проблемой на лице Хань Ли появилась кривая улыбка, и в конце концов он убрал этот флакон-браслет для хранения. Однако Хань Ли решил не продолжать жить в уединении. Вместо этого он поднялся на ноги и, выйдя из секретной комнаты, сразу же обнаружил ожидающую его там марионеточную обезьяну. Хань Ли приподнял брови, но прежде, чем он успел что-то сказать, марионетка внезапно шагнула вперед и протянула ему желтый предмет обеими руками. По всему объекту были какие-то загадочные зеленые узоры, и это был никто иной, как высший небесный фрукт. При виде этого на лице Хань Ли сразу же появилось торжественное выражение. Он сделал хватательное движение, забрав фрукт, и его глаза сразу же загорелись ярким синим светом, позволяя ему увидеть внутреннюю структуру плода. В результате он обнаружил, что световой шар внутри него, который ранее был размером с горошину, теперь стал размером с большой палец. Хань Ли держал плод в руке со слегка подавленным чувством в сердце. Вернувшись в город высшего неба, Хань Ли тайно посетил несколько древних лавок-библиотек в поисках информации о высших небесных фруктах. Однако, было довольно странно, что независимо от возраста писаний, ни в одном из них не было никакой информации об этом фрукте или даже связанных с ним сокровищах. И если бы не тот факт, что он получил некоторую информацию о высшей божественной пальме еще в человеческом мире, он, скорее всего, даже не узнал бы, что это за высший небесный фрукт. Даже в этом случае высший небесный фрукт содержал в себе силу законов мира духов, поэтому он определенно был сокровищем, бросающим вызов естественному порядку. Таким образом, Хань Ли, естественно, никогда никому не рассказывал, что у него есть такой фрукт. После безуспешного введения духовной силы в высший небесный фрукт, Хань Ли провел пальцем по нему и погрузился в глубокую задумчивость. В течение этих последних лет он постоянно вливал ту таинственную зеленую жидкость в плод, но с ним ничего не происходило, кроме того факта, что белое пятнышко света внутри него немного увеличилось в размерах. Он не знал, повлияет ли дальнейшее введение этой жидкости на какие-либо изменения, но пока это было единственное, что он мог сделать. Осторожно убрав высший небесный фрукт, Хань Ли направился в свой сад духовных растений. В саду уже созрели зайсийские драконьи фрукты и другие духовные растения, которые он посадил. Марионетки, которых он оставил присматривать за садом, собрали для него партию и хранили эти спиртовые растения в браслете для хранения. Хань Ли пришел в восторге от этого и немедленно перенес все эти духовные растения в свой браслет для хранения. После всего этого Хань Ли махнул рукой в сторону марионетки, которая сопровождала его все это время. Вторая зарождающаяся душа немедленно вылетела из марионетки и исчезла в теле Хань Ли. Глаза Хань Ли слегка сузились, словно он обрабатывал поток информации. Через некоторое время он похлопал себя по затылку, чтобы выпустить вторую зарождающуюся душу обратно в марионетку, и холодно усмехнулся про себя. Подумать только, что несколько среднеранговых демонических зверей осмелились напасть на мою пещерную резиденцию.
Похоже, они нашли себе покровителей. Хань Ли вошел прямо в некий зал в своей пещерной резиденции, внутри которой находилось массивное сооружение и что-то вроде жертвенного алтаря. В центре формации находилась восьмиугольная пластина, и Хань Ли немедленно наложил на формацию несколько заклинаний. Формация, слегка загудев, засветилась белым светом, после чего над пластиной формации появился серебряный световой экран. На нем непрерывно мигали пятнышки белого света, распространяясь почти по всему световому экрану. Когда Хань Ли только построил эту резиденцию, он установил тысячи бусин дракона в районе, окружающем ее на несколько сотен километров. Он бросил взгляд на световой экран и мгновенно обнаружил несколько пятнышек черного света, расположенных на расстоянии более 10 километров. Хань Ли сделал печать заклинания, и из его тела вырвался яркий лазурный свет. Вспыхнув несколько раз, он вылетел из своей резиденции и исчез вдалеке. При нынешней невероятной скорости Хань Ли такое короткое расстояние преодолел через несколько мгновений. Там он обнаружил трехглавого гигантского питона, маленького зеленого зверя с коровьей головой и телом льва, а также нечеткую серую фигуру, парящую в воздухе, которые, по-видимому, обсуждали что-то между собой. Как только Хань Ли появился в воздухе над ними, 3 демонических зверя немедленно бросились бежать, 2 из них в виде демонических ветров, а 3 в виде полоски серого света. Однако Хань Ли холодно хмыкнул, и из его рукава вылетели 3 нити. Нити исчезли в мгновение и появились сразу же за демоническими ветрами и полоской серого света. После вспышки яркого красного света все 3 убегающих демона были прочно связаны и полностью обездвижены. По приказу Хань Ли 3 красных нити силой притащили к нему зверей. На лице маленького зверя с головой коровы и гигантского питона были выражены шок и ужас, в то время как демонический зверь, окутанный серым светом, внезапно заговорил с ним. Хань Ли понятия не имел, что он говорил, но тон его голоса указывал на то, что в его словах была угроза. Выражение лица Хань Ли стало мрачным, и он сделал хватательное движение к демоническому зверю в сером свете. Яркая вспышка пятицветного света пронеслась вперед, и серый свет, окружавший тело демонического зверей, исчез, как тающий снег. Истинное тело демонического зверя было втянуто в хватку Хань Ли, и он прижал 5 пальцев к его голове. Этот демонический зверь был всего около 5 футов в длину с мерцающей золотой чешуей по всему телу и 4 конечностями, растущими из живота. Это была демоническая рыба с лицом мужчины, что создавало ужасающее зрелище. Однако Хань Ли повидал множество демонических зверей, и этого ужасающего вида демонической рыбы 6-го ранга, естественно, было недостаточно, чтобы смутить его. Из руки, которая была прижата к голове демонической рыбы, Хань Ли вырвался золотой свет, и рыба потеряла сознание. Хань Ли применил технику поиска души, чтобы получить необходимую ему информацию непосредственно из души этого демона. Трехголовый питон и зверь с коровьей головой неудержимо задрожали, увидев это, и ужас в их глазах только усилился. С нынешними способностями Хань Ли поиск души демонического зверя 6-го ранга, естественно, был простой задачей. Примерно через 5 минут Хань Ли собрал все воспоминания демонической рыбы. Раса Тянь-Пен, поклонение, владыка заветного света. Эти термины быстро всплыли в голове Хань Ли, и он слегка дрогнул, а затем разжал 5 своих пальцев, и золотой свет исчез с его ладони. Демоническая рыба сразу же упала вниз. В следующее мгновение красная нить вокруг тела демона раздулась, образуя толстую огненную веревку. Из веревки сразу же вырвался шар алого пламени, в мгновение превратив демоническую рыбу в пепел. Затем огненная веревка вспыхнула и вернулась в рукав Хань Ли, приняв свою первоначальную форму нити. Только тогда Хань Ли совершенно невыразительно посмотрел на 2 других демонов. После короткого молчания Хань Ли внезапно заговорил на чужеземном языке, используемом демоническими зверьми: «Вам двоим смелости не занимать. Вы осмелились напасть на мою пещерную резиденцию только ради нескольких цветов древесных бутонов». После применения техники поиска души он не только овладел языком этих демонических зверей, но и понял причину попыток этих демонических зверей напасть на его пещерную резиденцию. Демон с головой коровы явно обладал более высоким уровнем интеллекта среди этих двоих, и он ответил: «Без цветов древесных бутонов наши собратья в скрытых черных горах не смогут собрать все необходимое для поклонения. В таком случае мы неизбежно подвергнемся гонениям расы Тянь-Пен, и наш разум будет снова уничтожен. Поэтому у нас не было выбора, несмотря на то, что мы знали, насколько ты могущественен». Это цветок древесного бутона, верно? Хань Ли усмехнулся и, перевернув руку, достал букет маленьких фиолетовых цветов. По внешнему виду эти цветы напоминали колокольчики и источали особый аромат. Маленький зверь с коровьей головой какое-то время пристально смотрел на букет цветов, а затем ответил с кривой улыбкой: «В самом деле, это то, что мы ищем. В скрытых черных горах есть много горных духов, но этот цветок можно найти только на горе духов, где ты живешь.
Этот цветок не обладает большим количеством духовной ци, и его нельзя использовать для создания духовных таблеток, но он указан как один из обязательных предметов, которые необходимо предлагать для поклонения. Это довольно странно. Без него вы бы действительно понесете суровое наказание от рук расы Тяньпен. Однако не слишком ли наивно и высокомерно с вашей стороны думать, что вы можете завоевать мою пещерную резиденцию только потому, что вы заручились поддержкой морского дракона, который только что достиг стадии метаморфозы. И вы даже пообещали ему 10 пар золотых кристаллических насекомых в качестве репарации. Вы, конечно, готовы сделать большие вложения. Однако, насколько мне известно, этот тип полукристаллических, полунасекомых существ обычно находится глубоко под землей во всех типах редкой и драгоценной руды, поэтому их чрезвычайно сложно найти. Даже если вы найдете хотя бы одного, он сразу же умрет и превратится в кристалл после того, как вы его поймаете. Неужели у вас есть способ захватить это насекомое живым? Безразличным тоном спросил Ханьли. Я могу ответить на этот вопрос. Когда эта земля была впервые обнаружена расой Тяньпен, здесь, в скрытых черных горах, были существа более могущественные, чем мы. Однако все они были убиты 3 старейшинами расы Тяньпен, и мы были единственными, кому разрешили оставаться здесь и продолжать культивировать, и это было только потому, что мы обладаем способностями, которые позволяют нам добывать предметы, необходимые для их подношений. В противном случае нас бы давно убили. Зверь с головой коровы холодно усмехнулся. Глава 1408. Золотые кристаллические насекомые и золотой коралловый песок. Значит, у вас действительно есть способ поймать золотых кристаллических насекомых? Выражение на лице Ханьли осталось неизменным, но внутренне он был взволнован. Верно. Мы, светящиеся звери, благодаря нашим природным способностям способны распознавать таких насекомых даже среди бесчисленного количества руды. Кроме того, у нас есть способ предотвратить превращение этих насекомых в кристаллы, гордо ответило маленькое чудовище. Хорошо. В таком случае я могу позволить прошлому уйти и даже могу доставить вам цветы древесного бутона. Выражение лица Ханьли внезапно смягчилось. Правда. И каковы условия? Маленький зверь сначала обрадовался, услышав это, но быстро понял, к чему вел культиватор. Все просто. Я дам вам столько цветов древесных бутонов, сколько вам нужно, но взамен вы должны дать мне пару золотых кристаллических насекомых за 10 цветов. Кроме того, я также очень заинтересован в золотом кристаллическом песке, который вы можете предложить расе Тяньпен. Вы можете обменять на 1 цветок за каждый таэль этого песка, ответил Ханьли. Золотые кристаллические насекомые — одни из тех предметов, которые мы можем предложить, поэтому на самом деле их у нас не так много, и 10 из них уже обещаны владыке Заветного Света, сказал маленький зверь с головой коровы. Владыка Заветного Света. Это просто морской зверь стадии метаморфозы, я могу позаботиться о нем. Даю вам 7 дней, чтобы подготовиться и прийти в мою пещерную резиденцию на обмен. Если вы не появитесь к тому времени, хе-хе, голос Ханьли затих посреди предложения, но подразумеваемая угроза была вполне очевидна. Он взмахнул рукавом, поднимая легкий ветерок, после чего он внезапно исчез на месте. Зверь с головой коровы и трехголовый питон были весьма удивлены этим, и только тогда они поняли, что красные нити, которыми они были связаны, также исчезли. Вернув себе свободу, 2 демонических переглянулись между собой, и спустя какое-то время трехголовый питон прошептал зверю с головой коровы: «Этот человек действительно ушел?» Зверь с головой коровы, немного помедлив, открыл пасть и выбросил зеленую бусину. Бусина некоторое время вращалась в воздухе, а затем высвободила лазурный световой барьер, окутавший обоих демонических зверей. Теперь все в порядке. Это звукоизоляционный барьер, установленный в моем внутреннем ядре. Если этот человек попытается подслушать наш разговор, используя свое духовное чутье, я определенно смогу его почувствовать, ответил маленький зверь. Услышав это, трехголовый питон почувствовал себя намного увереннее и спросил: «Мы собираемся обменяться на цветы древесного бутона с этим человеком?» Мы такие вопросы не решаем, поэтому мы должны обсудить это и с другими. Однако, если мы хотим собрать все предметы, необходимые для этого подношения, то это, кажется, наш единственный выбор, криво улыбнувшись, ответил зверь. Золотые кристаллические насекомые и золотой коралловый песок также очень редкие. Если мы используем их для обмена на цветы древесного бутона, мы, возможно, не сможем собрать столько в следующий раз, напомнил гигантский питон. У нас нет выбора. Золотых кристаллических насекомых и золотой коралловый песок действительно очень трудно найти, но мы сможем выследить их, если потратим больше времени. Напротив, раса Тяньпен требует огромное количество цветов древесного бутона, а этот цветок уже вымер везде, кроме горы, на которой живет человек, поэтому только он может предоставить их нам, покорно сказал зверь с головой коровы. В таком случае, почему бы нам не сообщить об этом расе Тяньпен, когда они отправят людей для сбора подношений?
Таким образом, они смогут позаботиться об этом человеке вместо нас, внезапно предложил трехголовый питон. Это похоже на самоубийство. Разве ты не усвоил урок из прошлого? Даже если раса Тянь-Пен действительно способна убить этого человека, они определенно заберут с этой горы все цветы древесного бутона, но мы все равно будем вынуждены предлагать такое же количество цветов в будущем. Если мы скажем им, что цветы древесного бутона больше не растут в скрытых черных горах, думаешь, раса Тянь-Пен позволит нам жить? Если мы поставляем им недостаточно цветов древесного бутона, нас строго наказывают независимо от того, сколько дополнительных предметов мы предлагаем. Эти цвет древесного бутона кажутся чрезвычайно важными для расы Тянь-Пен, и если бы не тот факт, что они чрезвычайно опасаются черного адского тумана, они, скорее всего, отправили бы людей на постоянное поселение на остров, холодным голосом ответил кровоголовый зверь. Но если так будет продолжаться, даже если нам удастся пережить это испытание, мы не сможем получить все необходимое для следующего подношения и все равно получим тот же результат. Раса Тянь-Пен установила нам рабские метки в телах, так что мы умрем от самодетонации, как только отойдем более чем на 5000 километров от этого места, настойчиво сказал трехголовый питон. Я, естественно, осознаю все это, но это не повод для беспокойства. Неужели ты забыл обещание, данное нам тем могущественным существом в черном адском тумане? Он должен быть в состоянии достичь полного овладения способностями, которые он развивает, и он сможет стереть наши рабские метки. Когда это время придет, мы сможем убежать без каких-либо колебаний, серьезным тоном сказал зверь с коровьей головой. Но действительно ли мы можем положиться на это обещание? Не забывай, что, несмотря на то, что он наш старший, когда он спасся бегством в черный адский туман, он сожрал ядро гигантского древнего призрака, так что теперь он обладает наполовину призрачным, полудемоническим телом. Если что-то пойдет не так, трехголовый питон колебался. Ты боишься, что он не сдержит свое обещание? Можешь не сомневаться, этот старший тоже был выходцем из нашей расы светящихся зверей, и у него кровная месть против расы Тянь-Пен, поэтому он определенно встанет на нашу сторону. Мы тайно снабжали его духовными камнями в течение нескольких столетий для поддержания его культивации. Так что он просто обязан нам помочь, сказал зверь с головой коровы, покачивая головой. Похоже, я слишком много думаю. Кстати, об этом черном адском тумане, мне интересно, что скрывается внутри него, что так пугает расы Тянь-Пен. Этот старший выяснил, что там? С любопытством спросил трехголовый питон. Нет, но там определенно есть что-то довольно зловещее. Даже с его нынешним уровнем силы старший осмеливается оставаться на окраине черного адского тумана и не смеет идти дальше. Однако этот черный адский туман существует бесчисленное количество лет. Очевидно, когда он впервые появился, это была эпоха, когда раса Тянь-Пен была на пике своего могущества и правила практически всей расой летающих духов, ответил зверь с головой коровы, криво улыбнувшись. Это правда. Независимо от того, что таится в этом черном адском тумане, это не принесет нам никакой пользы. С нашим уровнем культивации мы все равно умрем, как только войдем в туман, трехголовый питон кивнул и вздохнул. После этого маленький зверь и гигантский питон еще немного поговорили между собой, а затем первый забрал свое демоническое ядро, и они улетели прочь в виде полосок демонических ветров. Вскоре после их ухода из-под земли возникли пространственные колебания, и из воздуха появилась тусклая лазурная человекоподобная фигура. Это был никто иной, как Ханли, который должен был уже далеко отсюда. Он взглянул на удаляющихся зверей вдалеке с улыбкой на лице, а затем внезапно сделал хватательное движение к тому месту, где изначально находились эти два зверя. Вспыхнул золотой свет, и внезапно появилось золотое насекомое размером с ноготь. Это был золотой прожорливый жук, который уменьшился до менее чем 1/10 его первоначального размера. Насекомое расправило крылья и влетело на ладонь Ханли. Ханли указал пальцем на духовного насекомого и закрыл глаза, мгновенно убрав пучок своего духовного чутья, которым он наделил жука. В результате он смог уловить весь разговор между двумя зверями. Черный адский туман, полупризрак, полудемон, рабские метки. Интересно. Если люди из расы Тянь-Пен не могут жить на острове, тогда мне нечего будет бояться. Кто бы мог подумать, что несколько демонических зверей такого низкого ранга смогут добыть чрезвычайно эффективное лекарство для усовершенствования тела, такое как золотое кристаллическое насекомое. Даже старейшины стадии интеграции тела из города высшего неба не могут найти такое лекарство. Если я смогу найти еще несколько ингредиентов, я смогу проявить мою проекцию первозданного истинного дьявольского искусства в материальной форме, очень похожей на ваджрадхармическое тело буддийских сект. Если я смогу использовать это, чтобы очистить свою кровь и плоть, это определенно сделает мое тело еще более могущественным. Пробормотав какое-то время про себя, Ханли внезапно разразился восторженным смехом. Однако его смех быстро оборвался, когда ему в голову пришла мысль. Позади него внезапно возникли проекции большой птицы и пятицветного феникса, а из его спины показалась пара блестящих и полупрозрачных крыльев.
Хань Ли всего лишь слегка взмахнул крыльями, прежде чем его тело взмыло в воздух в виде прозрачной нити. В воздухе мгновенно появилась длинная лазурная трещина, словно что-то рассекало пространство и быстро исчезало вдали. После того, как он выпустил свои герозовые крылья, превращенные в духовное сокровище, скорость полета Хань Ли увеличилась в несколько раз. Всего за 2 дня он вылетел за пределы острова и появился над районом океана, который находился в десятках тысяч километров от острова. Этот регион океана был усеян коралловыми рифами всех форм и размеров, самые большие из которых напоминали маленькие острова, в то время как на самых маленьких было достаточно места только для одного человека. Хань Ли скрестил руки, паря в воздухе над коралловым рифом размером в несколько акров. Это было место, где жил так называемый владыка Заветного Света, и Хань Ли узнал об этом месте, применив технику поиска души на демонической рыбе. Этот владыка Заветного Света на самом деле был демоническим зверем, который недавно вошел в стадию метаморфозы. Покорив 7 ближайших морских зверей около 200 лет назад, он поселился здесь. Зверь с головой коровы и демонические звери на острове обменивались некоторыми духовными растениями с подчиненными этого демонического зверя, и это была единственная связь, которую они имели с этим демоническим зверем стадии метаморфозы. Таким образом, они решили воспользоваться услугами этого демонического зверя с помощью золотых кристаллических насекомых, поняв, что они не смогут завоевать пещерную резиденцию Хань Ли самостоятельно. Конечно, эти звери сделали это только после того, как недооценили истинную силу Хань Ли и его культивации, думая, что он был в лучшем случае культиватором зарождающейся души. В противном случае они бы не осмелились пойти на такое самоубийственное предприятие. Хань Ли, немедля, перевернул руку и вытянул из рукава блестящую черную ладонь, которая медленно прижалась к коралловому рифу внизу. С грохотом из ладони всплыла проекция небольшой горы, затем она быстро увеличилась в размерах во вспышке серого света, приняв реальную форму, начала медленно спускаться вниз. Хань Ли увеличил размер горы божественного света до более чем 10 тысяч футов и свет божественной эссенции, исходящий от подножия горы, окутав область океана размером в несколько акров. Глава 1409. Каменный блок. Еще до того, как гора спустилась на коралловый риф, уже раздался громкий грохот, и массовое волнение, естественно, вызвало тревогу в некой скрытой пещере под коралловым рифом. Несколько мгновений спустя морская вода поблизости разошлась, и оттуда внезапно появилось 2 шара демонической ци. Изнутри одного из шаров раздался яростный голос. «Кто посмел сеять хаос перед нашим пещерным жилищем? Разве ты не знаешь, что здесь обитает владыка Заветного Света?» Хань Ли даже не потрудился ответить, небрежно ткнув пальцем в гору внизу. Серый свет под горой немедленно устремился вперед, поймав в ловушку 2 шара демонической ци. После нескольких вспышек из серого света вырвались 2 вопля боли. 2 демона внутри шаров демонической ци взорвались и исчезли, рассеявшись как кровавый туман. Они были всего лишь парой морских зверей Баранга, поэтому Хань Ли, естественно, не собирался обращать на них никакого внимания. В следующее мгновение гора наконец ударилась о поверхность океана. Из-за силы света божественной эссенции сразу же появился массивный вихрь с радиусом около 500 метров, и окружающая морская вода взревела, словно в ее глубинах прятался гигантский демон. Казалось, весь океан бушевал, и тысячи рыб и ракообразных бежали в ужасе, и среди них также была дюжина или около того морских животных с телами длиной более 10 футов. Проделки Хань Ли наконец вызвали рев ярости из глубины океана. Сразу после на крае вихря появилось этого 5 вспышек черной ци, и вспышка черной ци на переднем крае хлынула, обнажив дородного человека с мясистыми наростами на голове в виде луковиц. На нем был костюм из синей костяной брони и пара больших черных боевых молотов. Холодная улыбка появилась на лице Хань Ли, и прежде чем демонический зверь успел что-то сказать, он сделал печать заклинания руками, и гора божественного света задрожала, а затем исчезла на месте. Почти в тот самый момент человек в доспехах почувствовал, как будто небо над ним значительно потускнело, и он, поспешно подняв глаза, обнаружил, что гора божественного света уже появилась у него над головой и грозилась обрушиться всей своей мощью. Еще до того, как гора достигла их, яростные порывы ветра едва позволяли им стоять на ногах. Выражение лица человека резко изменилось, и он немедленно метнул свои боевые молоты в сторону огромной горы. В то же время он превратился в синего змея длиной более 100 футов и метнулся прочь. После 2 глухих ударов 2 черных боевых молота увеличились до нескольких десятков футов в размерах, но они не смогли оставить ни единого следа на горе божественного света. Вместо этого они, наоборот, попадали с неба. Синий змей также не смог далеко уйти. Он пролетел всего 300 футов, прежде чем к нему мелькнула полоса серого света, после чего он был полностью обездвижен. В этот момент Хань Ли бесстрастно указал пальцем на гору. Массивная гора, сделав круг в воздухе, выпустила мощную волну. Синий змей в сером свете успел только взвыть от ужаса, прежде чем его тело превратилось в мясной фарш, оставив невредимой только его гигантскую голову.
Змеи были одними из демонических зверей с самыми могущественными телами, но морской змей 8-го ранга, естественно, был не способен противостоять мощи горы божественного света. На протяжении всего этого процесса змей даже не смог взглянуть на Ханли, прежде чем его физическое тело было уничтожено. Однако его душе удалось выжить в голове змея, и он применил какую-то секретную технику, чтобы превратить голову змея в шар пронзительного синего света, которому удалось вырваться из серого света, прежде чем улететь прочь так быстро, как только мог. В этот момент просвистел серебряный огненный ворон, летевший так быстро, что в мгновение Эйка врезался в голову змея. Раздался еще один вопль боли, и из головы змея вылетел миниатюрный зеленый змей, который пытался спастись бегством, но серебряное пламя мгновенно превратило его в ничто. Таким образом, в воздухе осталась только голова змея. Ему удалось выжить только потому, что Хань Ли намеренно сдерживал силу своего духа, поглотившего небесное пламя. Другие 4 морских животных в шарах черной ци в тот момент, когда гора божественного света начала вращаться, они превратились в полосы кровавого тумана, не имея возможности оказать какое-либо сопротивление, и даже их души были полностью разрушены. После убийства всех 5 демонических зверей на лице Хань Ли появилась слабая улыбка, и он махнул рукой в воздухе. Голова змея была немедленно привлечена к нему, и он держал ее в руке, как будто она ничего не весила. После ее осмотра из его руки вспыхнул белый свет, и голова змея исчезла, спрятавшись в его браслете для хранения. Затем он издалека протянул ладонь к горе божественного света, и гора расплылась, превратившись сначала в проекцию, а затем и вовсе исчезла. Убрав гору, Хань Ли повернулся и собрался уходить. Однако затем он взглянул на массивный вихрь внизу, который еще не исчез, и после недолгого колебания внезапно передумал. Лазурный свет вспыхнул вокруг его тела, и он полетел в водоворот в виде полоски лазурного света. Морская вода рассеивалась от лазурного света Хань Ли, и он всего за несколько секунд добрался до подводной горы под коралловым рифом. Хань Ли равнодушно взглянул на гору и ткнул в нее пальцы. Полоска золотого меча Ци мгновенно вырвалась вперед и во вспышке исчезла в пространстве. С громким грохотом взорвался шар золотого и синего света. Затем появился слой голубого света, но он мгновенно рассыпался в результате громкого взрыва. На полпути к вершине горы появились белые коралловые ворота. При виде этого на лице Хань Ли появилась улыбка. Скорее всего, это была пещерная резиденция владыки Заветного Света. Еще одна полоска меча Ци промелькнула мимо, и коралловые врата превратились в пыль во вспышке золотого света. Внутри не было морской воды, и Хань Ли открыл лазурный коридор. Глаза Хань Ли вспыхнули, и он вошел в пещерное жилище. Коридор был довольно длинным, простираясь почти на 1000 футов. Когда Хань Ли медленно вошел в зал на другом конце коридора, его глаза сразу же засветились ярким синим светом. Это был роскошный зал, был размером 600 футов. Весь пол был вымощен безупречным белым нефритом, а в стены через равные промежутки примерно 10 футов были врезаны светящиеся фосфорисцирующие шарики размером с большой палец. На потолке холла висел кусок коралла, алый, как огонь. Он излучал легкое тепло, полностью устраняя влажность, которую можно было бы ожидать в подводной пещерной резиденции. Хань Ли был довольно удивлен тем, насколько роскошной была эта пещерная резиденция, но вскоре он перевел свое внимание на серо-белый каменный блок, расположенный на одной стороне зала. Этот каменный блок был очень грубым и, казалось, был сделан из самого обычного каменного материала. Если бы не тот факт, что его поместили перед чрезвычайно замысловатым нефритовым столом, его можно было бы легко принять за плоскую каменную плиту. Однако в зале, где все было так ослепительно и притягательно, этот каменный блок выделялся, как торчащий больной палец. Хань Ли склонил голову набок в кратком размышлении, а затем сделал хватательное движение к каменному блоку, пытаясь придвинуть его ближе к себе для более тщательного осмотра. Однако затем произошло нечто неожиданное. Перед лицом огромной силы притяжения, создаваемой ладонью Хань Ли, каменный блок остался совершенно неподвижным. Сердце Хань Ли дрогнуло от этого, и, немного помедлив, он осторожно шагнул вперед и кончиком пальцев коснулся каменного блока. Сначала к его руке потекло ощущение ледяного холода, но прежде, чем он успел убрать пальцы, ощущение холода сменилось ощущением жжения. Хань Ли был весьма удивлен таким развитием событий. Он приложил всю руку к каменному блоку, и ощущение, исходящее от блока, изменилось между горячим и холодным, а затем превратилось в ощущение тепла в его руке, которое было очень приятным и комфортным. После внутреннего осмотра руки своим духовным чутьем Хань Ли не заметил ничего необычного. Он нахмурился, выпустив золотой свет из своего тела. Затем он сжал пальцы, чтобы попытаться поднять каменный блок. Однако, несмотря на то, что каменный блок был всего в несколько футов в размере, Хань Ли не смог его сдвинуть ни на дюйм, несмотря на свою огромную силу. Хань Ли, наконец, начал сильно удивляться. Он положил другую руку на каменный блок, и одна рука приобрела глянцево-черный цвет, а другая приобрела чистый и прозрачный белый оттенок.
Все суставы в теле Хань Ли лопнулись и потрескались, прилагая невероятную силу прямо к каменному блоку. Весь зал яростно задрожал от глухого грохота, и каменный блок, наконец, немного сдвинулся с места, но затем сразу же прилип на свое первоначальное место. На земле внезапно появились бесчисленные трещины, в центре которых лежал каменный блок. Все близлежащие нефритовые кирпичи под ногами были превращены в порошок, обнажив черную землю внизу. Высшее чистое железо. Хань Ли сразу же смог идентифицировать этот материал, и на его лице появилось удивление. Однако затем он немедленно отвел взгляд и сосредоточил свое внимание на этом приземленном каменном блоке. В этот момент небольшая часть каменного блока глубоко погрузилась в черную землю внизу, создавая впечатление, словно она там выросла естественным образом. Этот каменный блок определенно не был обычным предметом. Помимо всего прочего, это был самый тяжелый объект, который когда-либо видел Хань Ли. Несмотря на то, что он не полностью активировал свое первозданное истинное дьявольское искусство, тот факт, что он не мог переместить его с помощью силы своего тела в сочетании с мантрой усовершенствования 1000 меридианов, указывал на то, что этот блок определенно был около 10 тонн в весе. Если он правильно помнил, самым тяжелым из всех драгоценных материалов был легендарный высший небесный тяжелый металл. Кусок металла размером с ноготь мог сравнять с землей сильного взрослого человека. Более того, хотя Хань Ли пока не смог определить его вес, материал этого каменного блока определенно был не легче, чем высший небесный тяжелый металл. На самом деле он был, скорее всего, еще плотнее и тяжелее. Вспомнив об этом, Хань Ли продолжил обследование. Золотой свет вспыхнул, и полоска мечацы обрушилась на каменный блок. Внезапно она отскочила назад, а каменный блок остался полностью невредимым. Хань Ли не был особо удивлен этим. Если такой загадочный материал не смог бы справиться даже с единственной полоской мечацы, то он был бы очень разочарован. Однако в результате этого эксперимента интерес Хань Ли усилился. Он перевернул руку, чтобы достать небольшой меч длиной в несколько дюймов. Золотой свет снова вспыхнул, и меч удлинился, превратившись в золотой меч около фута в длину. Хань Ли, держа меч в одной руке, внезапно опустил его на каменный блок. Глава 1410. Мутация. С грохотом, громче предыдущего, тысячи полос золотого света взорвались на каменном блоке. Затем серебряное пламя окутало весь каменный блок, и послышались громкие хлопки. Однако каменный блок остался полностью неизменным, но после того, как Хань Ли просканировал поверхность блока своим духовным чутьем, на его лице появились следы восторга. Он сразу же сел рядом с каменным блоком, скрестив ноги, и сделал печать заклинания руками, продолжая опалять каменный блок своим поглотившим небесное пламя духом. Вспышка чистой лазурной духовной силы безжалостно лилась в серебряное пламя между его руками. Незаметно пролетели день и ночь. Внезапно Хань Ли издал тихий крик, и серебряное пламя вернулось к своей форме огненного ворона, а затем исчезло в его рукаве. В этот момент Хань Ли уже поднялся на ноги и снова направился к каменному блоку, чтобы провести тщательное обследование. На первый взгляд каменный блок выглядел полностью неизменившимся. Однако, когда синий свет вспыхнул в глазах Хань Ли, он смог определить, что на поверхности камня появились признаки плавления. Эти признаки были практически незаметны невооруженным глазом, но они определенно не могли ускользнуть от внимания духовных глаз Хань Ли. По его оценкам, чтобы полностью расплавить камень такими темпами, потребуется как минимум несколько десятилетий. Придя к такому выводу, Хань Ли скорее обрадовался, чем расстроился. Для таких культиваторов, как он, несколько десятилетий были ничем, но этот каменный блок определенно был необыкновенным сокровищем. Он не знал, как этот владыка заветного света обнаружил эту вещь, но он никак не мог сдвинуть этот каменный блок. Скорее всего, он построил свою пещерную резиденцию вокруг этого каменного блока. Вынести отсюда этот каменный блок было бы довольно проблематично. В конце концов, он был необычайно тяжелым, и если бы он убрал его в свой браслет для хранения, он мгновенно занял бы все место для хранения. Следовательно, он мог перемещать его только с помощью ручного труда. Однако, даже если бы он полностью активировал свое первозданное истинное дьявольское искусство, он смог бы перемещать только треть этого каменного блока за раз. Иначе он даже не смог бы улететь. Хань Ли уставился на камень и задумался. Затем он зашелестел рукавом, и оттуда вылетело два жужжащих пучка света. Пучки света тут же превратились в пару золотых жуков размером с большой палец. Это были не что иное, как двое его зрелые золотые прожорливые жуки. Жуки взвизгнули, а затем сразу же влетели в каменный блок и попытались отгрызть его с двух разных сторон. Тем временем Хань Ли смотрел на него пристальным немигающим взглядом. Несмотря на то, что золотые прожорливые жуки могли сожрать все, Хань Ли не очень верил в их способность расколоть такой необычный каменный блок. Однако в следующий момент беспокойство в сердце Хань Ли полностью исчезло.
Несмотря на то, что золотые прожорливые жуки разъедали каменный блок с чрезвычайно медленной скоростью, через некоторое время на поверхности материала действительно появились две небольшие выемки. Конечно, эти жуки действительно были способны съесть этот объект. Хань Ли пришел в восторг от этого. Однако буквально через несколько секунд два золотых прожорливых жука внезапно упали с каменного блока и рухнули на землю с парой мощных ударов. Хань Ли слегка запнулся, увидев это. Он поднял руку, и во вспышке золотого света один из жуков оказался в его руках. Он сразу обнаружил, что этот жук был намного тяжелее обычного жука. Хань Ли вскинул брови от удивления. К счастью, помимо его ошеломляющего веса, с жуком все было в порядке, а его крылья и ноги все еще непрерывно дрожали. Осмотрев жука еще некоторое время, Хань Ли наконец понял, что случилось. Было совершенно ясно, что из-за необычных свойств этого каменного блока даже золотые прожорливые жуки не смогли сразу переварить материал. Таким образом, даже съедание такого небольшого количества за один присест превышало допустимые пределы. Оказалось, что двум жукам потребуется некоторое время, прежде чем они вернутся в нормальное состояние. Имея это в виду, Хань Ли спрятал двух этих жуков, а затем выпустил двух других им на замену. Вскоре произошло все то же самое. Два жука не смогли больше справляться со своим огромным весом и упали на землю, после чего их подобрал Хань Ли. Однако в следующий раз вместо них были выпущены 4 золотых прожорливых жука. По прошествии большей части дня и последовательного выпуска более 1000 золотых прожорливых жуков, примерно 10-я часть каменного блока, наконец, была поглощена, и в результате блок также был разделен на 3 части. Хань Ли удовлетворенно кивнул при виде 3 меньших каменных блоков, которые были примерно одинакового размера. После того, как он сделал печать заклинания, из его тела снова вырвался яркий золотой свет. В то же время позади него снова появились золотые проекции 3 голов и 6 рук. Хань Ли наклонился и вздрогнул, наконец, сумев медленно поднять один из 3 блоков. Несмотря на то, что он чувствовал, что небольшой блок давит на него, он мог летать с этим весом, хотя и с небольшими трудностями. С улыбкой на лице Хань Ли поставил этот каменный блок, чтобы провести еще один тщательный осмотр пещерной резиденции, пытаясь убедиться, не пропустил ли он чего интересного. В конце концов, ничто другое не привлекло его внимания, кроме нескольких морских материалов и нескольких духовных камней. Хань Ли не чувствовал себя очень разочарованным, поскольку изначально не питал больших надежд. Убрав эти предметы, он снова вернулся в зал. В этом раз он убрал 2 других каменных блока в чрезвычайно темное место пещерной резиденции, а затем установил иллюзорную формацию, чтобы скрыть их. После этого он поднял последний блок и вылетел оттуда. Когда Хань Ли снова появился над поверхностью океана, ослепительный духовный свет исходил от его тела, а его грозовые крылья появились вместе с проекциями лазурной птицы и радужного феникса. Взмахнув крыльями, его тело вырвалось вперед полупрозрачной линией и во вспышке исчезло вдали. Каменный блок, который он нес, действительно был необычайно тяжелым, и, несмотря на то, что он использовал свои грозовые крылья, ему все же приходилось делать перерывы каждые несколько часов, чтобы восстановить свою энергию, прежде чем он мог продолжить. 3 дня спустя Хань Ли вернулся в свою пещерную резиденцию в скрытых Черных горах и установил каменный блок в своей секретной комнате. В течение следующих 2 дней Хань Ли не торопился снова покидать свою резиденцию. Вместо этого он начал проводить всевозможные эксперименты с каменным, который перевез с собой. В результате он обнаружил, что, помимо того факта, что он был чрезвычайно твердым, запечатывание каменного блока льдом, удары молнии и разъедание дьявольской ци, все это оказалось совершенно неэффективным. Более того, кроме его поглотившего небесное пламя духа, ни одно из других его огней не могло расплавить этот каменный блок. Конечно, эффект, который на него оказал поглотивший небесное пламя дух, также был очень незначительным. Этот материал действительно идеально подходил для изготовления высокоранговых защитных сокровищ. Тем не менее, с его ошеломляющим весом он также был бы чрезвычайно мощным, если бы его нужно было превратить в атакующее сокровище, такое как гора божественной эссенции. После серии экспериментов Хань Ли пришел к такому выводу. Что касается того, как именно он собирался использовать этот каменный блок, это требовало дальнейшего размышления. Внезапно ему в голову пришла одна мысль, и он решил исследовать золотых прожорливых жуков в своем браслете для хранения духовных зверей, которые поглотили этот материал, и то, что он увидел, потрясло его. Зрелые золотые прожорливые жуки впали в спячку, и казалось, что они собираются снова эволюционировать. Эти жуки уже были полностью зрелыми, поэтому, если они снова эволюционировали, это должна была быть только мутация. Хань Ли пришел в восторг от этого. Однако это только усложнило решение, что ему делать с этим особенным материалом. Поразмыслив над этим полдня, Хань Ли решил изучить, как должны были измениться золотые прожорливые жуки, прежде чем вынести окончательный вердикт. Еще 2 дня пролетели в мгновение ока. 3-й день был 7-м днем с тех пор, как Хань Ли заключил соглашение с кровоголовым чудовищем.
Рано утром не только эти два демонических зверя появились за пределами его пещерной резиденции, но и золотая обезьяна с огромным кабаном. Все демонические звери смотрели на лазурный свет за пределами пещеры Хань Ли со страхом в глазах, не осмеливаясь издать даже малейший звук, чтобы объявить о своем прибытии. Вместо этого они молча ждали, когда Хань Ли будет готов к тому, чтобы встретиться с ними. Около полудня лазурный свет исчез, открывая массивные каменные ворота высотой более 200 футов. С грохотом каменные ворота открылись сами по себе, раскрывая мерцающий белый проход. «Войдите», — из коридора раздался равнодушный голос. Демонический зверь пошевелился, услышав это, и они, естественно, не осмелились противостоять приказам Хань Ли, входя в проход один за другим. Помимо маленького зверя с коровьей головой, всем остальным демоническим животным пришлось значительно уменьшить свои тела, прежде чем они смогли войти через каменные ворота. Некоторое время спустя Хань Ли предстал перед 4 демоническими животными, сидя на каменном стуле в старинном каменном зале пещерной резиденции. Его взгляд задержался на золотой обезьяне немного дольше, чем когда он оценивал остальных. Прежде чем демонические звери успели что-то сказать, Хань Ли взмахнул рукавом, и массивный объект вылетел вперед, ударившись о землю. Это была огромная голова синего змея. Увидев это, все 4 демонических зверя испугались. Это голова того владыки заветного света. Теперь, когда я убил его, ваша сделка с ним, естественно, недействительна. Раз вы прибыли сюда сегодня, я надеюсь, что вы приняли свое решение и принесли предметы, которые я просил. Непреклонным тоном спросил Хань Ли. Глядя на мерцающую голову синего змея, все 4 зверя смогли ощутить исходящую от нее остаточную ауру демонического зверя 8-го ранга, и по их спинам одновременно пробежал холодок. А у нас есть другой выбор. Мы действительно взяли с собой предметы, о которых вы просили, старший, ответил кровоголовый зверь с вынужденной улыбкой, обменявшись взглядами с 3 другими животными. Хорошо. Я также приготовил требуемые вам цветы древесного бутона. Я передам их вам, как только буду уверен, что предметы, которые вы мне принесли, настоящие, равнодушным голосом сказал Хань Ли. Затем он взмахнул браслетом для хранения на своей руке. Во вспышке белого света в его руке появилась массивная прямоугольная нефритовая шкатулка. Хань Ли приподнял крышку, и воздух сразу же наполнился завораживающим цветочным ароматом. Нефритовая шкатулка была заполнена золотыми цветами в форме колокольчиков размером с большой палец. Казалось, и было более 100 штук.